Много тех, кто должен быть в любимом на прибыльную работу 1 месяц, то я хочу быть создать свою танцевальную школу было достаточно э, и нелегко, и, и несложно. сложно, э, потому что самое главное, что танцы это то дело, которое вдохновляет тебя. Самое главное это было решиться. Надыхнули партнеры и цього річ 19 жовтня школа відсвяткувала перший день народження. Очень насыщенный год, нелегкий, финансово нелегкий, потому что в принципе все, что было, все вложили сюда. Но бизнес – это риск, в бизнесе нужно рисковать. Керует школу четыре партнеры. У нас есть рекламист, это Алена. Она знает про рекламу абсолютно все. Именно про промоушен. есть Ярослав, который э, дружит со всеми техническими моментами. Мы с Женей больше по творческой части. Почали здесь творение бренду. Первое, что э, чем мы занялись, во что мы вложили деньги, это как раз в сайт. Мы машину запустили. Дальше ремонт. Відремонтували 500 квадратних метрів приміщення і почали шукати педагогів, адже творчий склад 60% успіху школи. Професіоналізм, зложність ну і, звісно, чоловічний фактор. Це дуже важливо. у нас чотири зала, абсолютно різні зали, з хорошим освіщенням, апаратурою полом. професіональним. кожен клієнт діамант астилітанці на будь-який смак та вік. Хип-хоп, брейк-данс, джаз-хоп, джаз, джаз контемпорарий, стрейчинг, йога, э, паппинг, лакинг, рага-дэнс-холл, э, абсолютно все, хореография для деток. Мы всегда готовы на какие-то скидки, у нас даже есть люди, которые не могут оплачивать себе танцы, мы им предлагаем что-то взамен. Хорошо, ходи бесплатно танцевать, э, ну чем ты можешь быть полезен в нашей студии? Саме так школа знайшла фотографа та контент-менеджера. Усім без винятку бізнесменам Оля радить по максимуму використовувати свою сферу для того, щоб заробляти гроші. У нас є одежда, да? у нас є танцювальна студія, у нас є аренда зала. Ми працюємо також з звездами, да ми їм представляємо наших хореографів, які можуть сделати постановку. Йому. который может заниматься с индивидуально. Кроме того, все известные хореографы дают мастер-классы для студентов школы. У всех секретов успешного бизнеса Оля не открывает, но еще несколько порад дает. Это правда, что бизнес он требует времени. Времени, терпения и ожидания. Но самое главное – это веры в свой бизнес. Нужно иметь четкий план, четкую стратегию и не сдаваться. В этом плане очень хорошо то, что у нас четверо, и мы поддерживаем друг друга.